Вниманию стихотворение собственного сочинения. Мой край родной, я песни тебе пою. Край бескрайних лесов и могучей реки. Край красивых, счастливых людей. Рыбу ловят артелями тут мужики, добывают и дичь, и зверей. Здесь сурово бывает и снежная зима, воют вьюги, пурга и метели. Под самую крышу заметает дома, замерзает на речке купели, но растает снега, вновь приходит весна, расцветает природа родная, оживает земля от глубокого сна, просыпается чаще лесная. Это родина мать, это Коми земля, благодарна я ей за приют, это крепкий причал моего корабля и горда, что родилась я тут. Я желаю республике Коми своей благоденствия, многих лет жизни, много разных счастливых и солнечных дней, процветания нашей отчизны.